Румпельштильцхен. Похоже, власть пошла тебе на пользу. Щечки приятно порозовели. Я их не понимаю. Я предложила этим селянам богатство. Они все равно защищают Белоснежку. Почему они верны ей, а не мне? Я их королева. Ты только что истребила целую деревню. Может, поэтому тебя и зовут Злой Королевой? Но я не злая. Они зовут так меня из-за нее. Это она злая. Это ее народ, дорогуша. Тебе придется довольствоваться их страхом. Они никогда тебя не полюбят. Нет, полюбят. Когда ее не станет, когда Белоснежка умрет, тогда они увидят мою доброту. Сквозь дым пожаришь на месте их домов, да? Уверен, им будет прекрасно видно. Со временем будет. Ее смерть сделает это возможным. И я найду ее. Очевидно, придется сделать это самой. Да, в таком наряде это будет легко. Научи меня заклинанию смены облика, как мою мать. У твоей матери ушли месяцы, чтобы его выучить. У тебя же? Ну, вероятно, через неделю ты сможешь, допустим, изменить цвет волос. Осветлить пряди? Возможно. Пусть я не владею заклятием, но ты владеешь. Наложи его на меня. Если я это сделаю, ты не сможешь им управлять. И у тебя не будет волшебства, пока оно действует. Мне не понадобится волшебство. Если я смогу подобраться к ней так близко, чтобы свернуть ей шею голыми руками. Вижу, настроена ты решительно. Когда дело будет сделано, позови меня. Только я могу вернуть тебе твой королевский облик. Постой. Какова цена? Скучный государственный вопрос. Мне нужно, чтобы ты прекратила всякую торговлю землями короля Джорджа. Короля Джорджа? Зачем? Мне нужно, чтобы он разорился. Тебе-то что? Ладно, хорошо. Только давай скорее. Время дорого. Не чувствую никаких изменений. Кроме этих мерзких тряпок. А это увидят остальные. Великолепно. Королевского, что в картошке. Осторожней, дорогуша. Разгуливая между селянами, королева может не обрадоваться тому, что услышит. Неважно. Когда я закончу, они будут воспевать меня над ее дымящимися злодейскими останками.